Промышленные изобретения европейской истории. 1600 год. Море и ветер отвоевывают у Голландии все больше территории. Каким же образом один бедный фермер превратил Голландию в богатейшее государство Европы? Подчиняя ветер. Выживание. Вот как называлась та игра. Страна стояла на краю гибели, четверть ее территории, находившаяся ниже уровня моря, превращалась в топь. К счастью, жившие в ту пору голландцы оказались хитрыми ребятами. Они применили технологию, позволяющую обуздать ветер, и с его помощью ворваться в новую эру. Среди основных силовых источников на втором месте после водяных мельниц стали ветряные мельницы. Для осушения земель использовались ветряки с лопастными колесами, переносящие до 60 тонн воды в минуту. Чтобы держать крылья мельницы по ветру, надо поворачивать их вручную, вот так. А теперь представьте, ночь, ветер, мельник напрягается изо всех сил, чтобы вот таким образом выравнивать эти самые крылья по ветру. Вода прибывает, и соседнюю деревню уже почти затопило. Ну и работенка. Но это был первый шаг в осушении земель. Низменности таят в себе двойную угрозу. Почва — это сплошное торфяное болото, поэтому влага от дождей или наводнений не стекает, а накапливается, угрожая поглотить все население. Сильные наводнения имели в этих местах катастрофический эффект. В истории Голландии есть одна черная дата. 18 ноября 1421 года в результате чудовищного наводнения было затоплено 72 деревни. За одну ночь пропали 1000 человек. Мужчины, женщины, дети. Ради спасения надо было что-то предпринимать. В 1608 году на волне общего стремления решить эту проблему появился один замечательный инженер и изобретатель Ян Адрианс Лейхвотер. Он начинал свой путь как плотник и сборщик. Ему нравилось изобретать, и идея осушения земель по-настоящему увлекла его. Он отвечал за дренаж большой территории Польдера-Бимстер. Это было внутреннее море глубиной 4 метра, длиной 7 и шириной 11 километров. Площадь работ была 6700 гектаров. Я прав? По-моему, да. Для этой работы Лейхвотер разработал абсолютно новую систему, включавшую в себя дренажные мельницы, плотины и отводные каналы. Мы находимся внутри одной из таких дренажных мельниц. Вы видите воздушный вал, соединяющий крылья мельницы с насосом внизу. Эта мельница намного больше, чем ее предшественница, и поэтому она намного мощнее. Изобретение было очень эффективным, позволяя вычерпывать воду со скоростью 60 кубометров в минуту. На его основе была создана система из ветряных мельниц, поднимавших воду из польдера, которую затем сбрасывали в отводные каналы. Вот как это происходило. Это польдер, расположенный на 3,5 метра ниже уровня моря. Первая мельница выкачивает воду из польдера в первый канал. Второй канал проходит вон там. Он на 1,5 метра выше первого. Вторая мельница выкачивает воду из первого канала и сбрасывает ее во второй. Третья мельница сбрасывает воду еще на 1,5 метра выше в третий канал. А четвертая, последняя, качает воду в окружной канал, который отводит ее подальше отсюда. Эта разработка была настолько передовой, что Лейхвотер получил патент на свою систему отводных каналов и дренажных мельниц. Он был так горд своим достижением, что взял себе фамилию в честь своего изобретения – Лейхвотер. Это означает «порожняя вода». С помощью 44 мельниц Лейхвотер сумел осушить этот район за год. И в результате 7000 гектаров плодородной земли стали пригодны для возделывания.
Благодаря его работе начался рассвет осушенных земель, и Голландия становилась богаче. В сегодняшних ценах ежегодно на самом большом польдере выращивалась сельхозпродукция на 40 миллионов евро. Технология, прославившая Лейхвотера, позволила землевладельцам увеличить благосостояние страны. Изобретатель начал вращаться в высшем обществе, став советником таких королевских особ, как принцы Морис и Фредерик Генри. Так укрощение ветра спасло низменности от затопления. И ветер начал двигать вперед и торговые амбиции Голландии. И британцы и голландцы поддерживали контакт с Ост-Индией. В 1602 году из-за интереса к заморским богатствам была создана голландская Ост-Индская компания. Ее корабли вернулись из плавания, доверху груженные невероятными специями, от которых Европа совсем потеряла голову. Людям все было мало этих ароматных экзотических специй. Справедливости ради надо сказать, что до этого момента они питались лишь тушеными овощами. Корабли, бороздившие океан, были настоящими морскими тяжеловесами, водоизмещением в 1000 тонн. Они могли перевозить грузы столько, сколько весили сами. Огромные танкеры тех времен. Началась гонка за морское господство и обладание мировыми богатствами. Но для того, чтобы привезти больше специй, надо было построить больше кораблей. Эта борьба получила международный размах, и ставки в ней были высоки. Но на рубеже 17 века корабли строились вручную, на распилку бревен уходили месяцы. Этим занимались пильщики. У них даже была своя гильдия. Перед вами двуручная пила. И вот как она работает. Работать такой пилой было тяжело. Тот, кто стоял наверху, тянул пилу вверх, а тот, кто внизу, опускал ее вниз. Чего себе! У того, кто наверху, более выгодная позиция. Бревно длиной 5 метров пилили таким образом 8-10 часов. Хватит! Мне не нравится эта двуручная пила. Работа эта была тяжелой, занимала кучу времени, но другого варианта не было. Голландские кораблестроители столкнулись с тем, что британцы стали обходить их в гонке по строительству непобедимой армады, а выигрышем в ней было сказочное богатство от торговли специями. А что могло дать им фору перед ближайшими конкурентами? Конечно же, ветер. То, что когда-то угрожало стране, теперь могло помочь им ворваться в новый золотой век великих открытий. Корабли надо было строить с помощью ветряных мельниц. Но как? Тут на сцену выходит бедный изобретатель с отличной идеей. Корнелиус Корнелисон был фермером из деревушки неподалеку от Амстердама и подрабатывал также на строительстве мельниц. Он был сообразительным малым, и на его счету было несколько патентов на новый тип насоса, новую центрифугу и, наконец, новый тип лесопилки. Он использовал принцип работы коленчатого вала, который теперь переводил вращательное движение ветряной мельницы в поступательное движение лесопилки. Изделие Корнелисона могло изменить судьбу страны, но сначала надо было преодолеть большое препятствие – Лейхвотера. Который ревностно оберегал свой статус великого голландца и не собирался ни с кем делиться своими привилегиями. Опьяненный успехом, Лейхвотер продвигал свое имя где только возможно. Я напишу свою биографию, открою собственную газету и напечатаю хронику моих великих достижений. Звезда Лейхвотера ярко сияла, и он не хотел, чтобы кто-то затенял ее. А этого было трудно избежать, потому что Корнелисон наступал ему на пятки. Вы осушили землю? Что ж, это дело завершено.
Мое же только начинается. Голландии нужно строить дома и корабли из точно распиленных бревен. Ты правда думаешь, что Голландии нужны твои жалкие изобретения? Возвращайся на ферму. Ничтожество. Голландии надо успеть использовать возможности, которые открывает перед ней Ост-Индия. И что же ты сделаешь? Вы показали, на что способны ветряные мельницы. Может, обратить их мощи на другие дела? Например, механизировать судостроение. Итак, два изобретателя стали соперничать, претендуя на звание самого прославленного инженера страны. Лейквотеру было о чем беспокоиться. Коленчатый вал Корнелисона должен был ознаменовать начало новой эры. Как это замечательно. Гениальность изобретения была в том, что колена вала были расположены в разных позициях и помогали пильной раме двигаться. На коленчатом вале было 3 колена, смещенных друг относительно друга на 120 градусов. Колена располагались вокруг оси вала на равном расстоянии друг от друга и таким образом замыкали круг. Вся конструкция была идеально сбалансирована. Но Лейквотер использовал свое влияние, чтобы не дать ходу хитроумному изобретению Корнелисона. Коррупция и бюрократия воспрепятствовали внедрению этой инновации. Корнелисон запатентовал свое изобретение в 1597 году, но этот факт не особо ему помог, потому что, в отличие от Лейквотера, Корнелисон не обедал с великими мира сего и до конца так и не осознал все значение своего детища. Лейквотер позаботился, чтобы вал Корнелисона не был в эксплуатации до истечения срока действия патента, а потом уже его агрегат стали использовать бесплатно. Корнелисон умер в 1607 году, а срок действия патента истек в 1610, после чего внедрение лесопилок пошло ускоренными темпами. Те, кто имел хоть какой-то вес в деревообрабатывающей отрасли, строил лесопилки с коленчатым валом Корнелисона, что подстегнуло развитие судостроения в Голландии, чей ландшафт теперь весь был утыкан лесопилками, приводимыми в действие силой ветра. Теперь пилами двигала не мышечная сила, а ветер, что означало процесс механизации кораблестроения. Лесопилки превратили ремесло в промышленный процесс, но технологическому прогрессу стали препятствовать крупные предприниматели. Гильдия пильщиков считала, что такое положение дел угрожает всему ее существованию, возможно, так и было. До появления лесопилок из 60 бревен балки делались 4 месяца. У нового механизированного агрегата на это уходило 4 дня. Гильдия предвидела будущие события, и это не нравилось. Боясь массовой безработицы, бюргеры Амстердама навязали жесткие ограничения на работу лесопилок, но их влияние не выходило за пределы города. Если Голландия хотела иметь будущее, ей нужно было освободиться от удавки Амстердама. Конец первой части. Промышленные изобретения европейской истории, часть 2. Лесопилки Корнелисона совершили революцию в судостроении, и теперь пришла пора предпринимателям освободиться от бюрократической хватки, душащей мореходные амбиции. В 25 километрах от Амстердама находится Заанс-Ханс. Эта область когда-то была под водой, по ней протекает река Заан, впадающая в море. Идеальное место для строительства первого в мире промышленного центра, где уже не действовали ограничения гильдий. Это была первая зона свободного предпринимательства. Благодаря таким инженерам, как Лейквотер, в этом районе после осушения можно было строить корабли. Ветер начал двигать вперед торговые амбиции Голландии. Пиломатериалы в районе Заан стали производить в массовом масштабе.
Такие семьи, как Хойних, Ларн и Фис, прославились своим предпринимательским талантом и стали главенствовать в Заан-Ханс. На их средства были построены десятки лесопилок. Для притекающей рабочей силы они построили в округе сотни домов. В 1731 году здесь насчитывалось более 500 ветряков, приводящих в движение 240 лесопилок. Такого не было ни в какой другой стране. Английский документалист Джон Смитон пишет, все эти мельницы представляют собой самое необычное зрелище, какое мне приходилось видеть. Кажется, что весь город ожил, словно большой муравейник, каждая часть которого находится в движении. Во времена рассвета в Заан-Ханс обрабатывалось свыше 2800 бревен ежедневно. Это почти 100 тысяч в месяц. Таким количеством деревьев можно засадить 300 футбольных полей. Насытить такого зверя было настоящим подвигом. И в результате из этого выросла целая отрасль. Превосходство на море означало, что Голландия контролировала торговые пути на Балтике. Лес можно было перевозить из Скандинавии на неотягощенных оружием судах. Эти корабли быстро строились и быстро же плавали. Сделанные целиком из сосны, они везли бревна, скажем, из Норвегии, Швеции, Дании в Голландию. В порту бревна сгружались с судов на воду, где их связывали вместе в огромные плоты. And the trunks were tied together to form massive rafts. Плоты длиной километр сплавлялись из порта к лесопилкам по реке Заан. На них часто перевозилось до 20 голов скота, что обеспечивало продовольствием целую деревню. Когда плот подплывал к лесопилке, каждое бревно вытаскивалось из воды с помощью поворотного крана, приводимого в движение ветряной мельницы. Вот как работали лесопилки. Крылья мельницы приводили в движение коленчатый вал, расположенный здесь внизу. Обычная сила ветра вращала вал со скоростью 35 оборотов в минуту. Массивное лезвие пилы длиной почти 2 метра разрезали ствол целиком за считанные минуты. Здесь, на этаже распилки, в стволы врезались пилы. Корнелисон также запатентовал автоматическую систему проталкивания бревен сквозь ряд пил. К коленчатому валу был присоединен деревянный рычаг, который медленно двигал гликерное колесо. Это колесо проталкивало бревно вперед, и в результате лезвие пилы равномерно впивалось в него, разрезая его все дальше и дальше. Таким образом, слишком большое давление на лезвие было исключено, так как колесо и пила были присоединены к одному валу. Синхронность их была идеальна. Если сила ветра возрастала, пила двигалась быстрее, и то же самое происходило с колесом. И если ветер утихал, то замедлялись и пила, и колесный механизм. Автоматизированная лесопилка уберегла от травмы многие пальцы. На лесопилке работало 5 человек, бригадир, его помощник, еще 2 помощника и 2 мальчика. Агрегат Корнелисона мог распиливать бревна очень быстро и точно, в результате чего каждый раз получались доски абсолютно одинакового размера. С середины 17 века судостроением было занято 80% населения района Заан. Рост промышленности и уровня занятости способствовал дальнейшему строительству лесопилок. Ветряные мельницы были многофункциональны, как швейцарские ножи. Они годились для перемалывания зерна, обработки продуктов, лесопилки, осушения земель. Все, что пожелаете. Голландия набирала вес в мире. Благодаря экономическому буму за 2 года было построено 54 корабля. К 1708 году в производстве находилось свыше 300 кораблей, предназначенных для военного и торгового флотов. Заан-Ханс был таким известным судостроительным центром, что русский царь Петр I приезжал сюда набираться опыта. Корабли торгового флота голландцев были одними из самых больших в то время. Снасти в общей сложности составляли 21 километр, а площадь парусов равнялась 1100 квадратных метров. Все это позволяло им бороздить океаны на скорости до 10 узлов. Вот такие корабли тогда строили Батавия, флагман голландской Ост-Индской компании. По сегодняшним ценам при полной загрузке Батавия могла перевезти товары на 10 миллионов евро. Ради этого стоило плыть на другой конец света и стоило умереть. Именно такой корабль в 1616 году доплыл до берегов Австралии. И первыми там высадились именно голландцы, а не капитан Кук.
Одними из первых европейцев потерпели крушение берегов Австралии тоже голландцы, но не будем сейчас в это углубляться. Вояж к голландским территориям Ост-Индии подразумевал путешествие длиной 15 тысяч морских миль. Это было рискованное приключение, таящее в себе опасности прохождения по коварному Южно-Китайскому морю и опасность подхватить тиф. За 50 лет было построено 180 судов водоизмещением до 500 тонн, и еще десяток другой водоизмещением 1000 тонн. Такой корабль был в 2 раза больше Батавии. Построить одно судно стоило $1 000 000, но это была капля по сравнению со стоимостью груза. В 17 и 18 веках корабли голландской Ост-Индской компании совершили 8000 плаваний. Во времена рассвета у компании был флот из 150 укрепленных торговых судов. Их сопровождали 40 боевых кораблей с личным составом в 10 000 человек. Голландские моряки открыли свой путь к Ост-Индии обратно, но, как известно любому морскому волку, штормовые ветра и коварные моря не единственные напасти, уготованные в плавании. Груженные драгоценными товарами корабли становились лакомой добычей для английских пиратов, да и всех тех, кому приглянулся товар. Поэтому, несмотря на то, что Батавия была торговым судном, на борту у нее находилось 123 солдата и 24 пушки. Снаряды для такой пушки весили по 12 килограммов, а заряжались вот так. Ни одно плавание не обходилось без боя. 1 из 4 кораблей погибал в море. Каждому судну приходилось вести 1000 снарядов, чтобы достойно вынести испытание. Заметив врага, команда могла стрелять с расстояния 300 метров. Особо хитрым удавалось сделать так, чтобы снаряды, отскакивая от воды, летели дальше. Это увеличивало дальность в 2 раза. Бабах! В середине 18 века Голландия стала богатой страной, и то были времена мирового господства Европы. Этот успех можно приписать 2 людям. Яну Лейхвотеру, осушившему землю, и Корнелиусу Корнелисону, скромному фермеру, чье изобретение позволило построить крупнейший по тем временам флот.